Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Камин-Дом. Меня зовут Масис, и я ведущий этого канала. Мы находимся в Ногинском районе, и сегодня у нас будет обзор китайского производителя бюджетных чугунных печей-каминов. Компания ЛК. В данном обзоре будет печь-камин ЛК Свен. Свен выпускается в двух цветах. В черном, который будет в данном монтаже, и в бронзовом, который вы видите на экране. Пару слов про сам монтаж. Сегодня нам предстоит выставить печку пристенным образом. Далее поднять дымоход примерно на метр и уйти за стену. Вывести за стену и по наружной стене поднять, обойти свес кровли, ну и, собственно говоря, заизолировать проходной узел от нагрева и от влаги и закрепить дымоход вдоль стены телескопическими кронштейнами. Что ж, давайте приступим к монтажу, а после поговорим о печи. Итак, друзья, монтаж завершен, камин готов к работе. И по традиции давайте заглянем в технические характеристики. Высота печи 680 мм, ширина 480 мм, глубина 440 мм. Вес устройства 106 кг. Диаметр патрубка 130 мм. А теперь, друзья, давайте приступим к визуальным особенностям. Как вы уже заметили, печка имеет вертикально-геометрическую ориентацию. Что это значит? Это значит, что наше стеклышко вытянуто в вертикальном направлении. В этом есть два плюса. Первый плюс – это позволит лучше видеть всю высоту пламени от самого низа до самого верха, насколько это возможно. Второе – она кажется компактной. Следующее, на что я бы обратил ваше внимание, это узор, такие ажурные рисунки на чугуне и интересной формы отливка. Это все придает дополнительный шарм нашему отопительному устройству. Но теперь от лирики давайте приступим к фактам. Итак, наша печка ЛК Свен имеет сменный выход патрубка. То есть как вверх можно подключить, но мы подключили вверх. Можно также кинуть трубу сразу назад. В принципе, это уже практически на всех печах-каминах реализовано, поэтому можно сказать, что этим ты мало кого удивишь на рынке печей-каминов. Давайте двигаться дальше. Визуально мы видим целых 3 регулировки. В верхней части регулировка, в нижней и еще крутилка на самой дверце. Что за что будет отвечать, мы чуть позже с вами разберемся, но давайте заглянем внутрь. Плотно дверца закрывается, это очень хорошо. Впоследствии мы это проверим. Итак, друзья, давайте заглянем сразу в топочную камеру. И вот первое, на что хочу обратить ваше внимание, корпус печи имеет двойные стенки. Это важная особенность. То есть основная нагруженная часть будет внутренние стенки нашей топочной камеры. Внешние стенки уже будут, можно сказать, что нагрузку на себя не воспринимать. Они постепенно со временем нагреются и будут излучать тепловую энергию линейным путем. Итак, помимо того, что стенки двойные, стенки имеют рифленую форму. Это больше теплосъем, больше поверхности соприкосновения. Ну и, конечно же, это красивый внешний вид. Что касается пламя-гасителя, он у нас единственное, что в этой печи сделано из стали, это пламя-гаситель толщиной 4 мм. Соответственно, здесь у нас сложный путь дымовых газов обеспечен, потому что у нас пламя-гаситель выполнен на всю глубину нашей топочной камеры. Давайте заглянем ниже. Значит, у нас присутствует зуб для того, чтобы предотвратить опрокидывание дров. Небольшой аксессуар, который, наверное, представлен во всех чугунных печах, но не сказать об этом я не могу. И давайте заглянем в зольный ящик. Значит, зольник у нас выполнен совкового типа. Это единственное, наверное, к чему бы я мог придраться, потому что вот этот срез, гарантирует, что у вас часть золы будет там всегда лежать. Это единственный минус. С другой стороны, те зольные ящики, у которых есть полный бортик, но, на мой взгляд, они гораздо практичнее. Да, в них тоже могут зола высыпаться за границы и оставаться там, но это гораздо меньше
Итак, в любом случае у нас в комплекте с печкой еще идет специальная холодная ручка. А нужна она для чего? Вот, собственно говоря, интересной формы. Вот. Я сначала долго думал, куда я ее могу присобачить, но все гораздо проще. Она нужна чисто для того, чтобы мы в горячий, когда печка еще не остыла, могли извлечь с помощью этой ручки зольный ящик, высыпать золу и обратно положить. Хороший инструмент для того, чтобы не испачкать руки и не пользоваться перчаткой. Еще из особенностей печи у нас здесь есть небольшой чугунный выступ. Он выступает в роли защитного механизма, который обеспечивает, даже так, защищает от того, чтобы когда мы вытаскиваем или закладываем дрова, основная часть углей, которая вдруг высыпалась, она попала сначала вот на эту поверхность. Ну, само собой, по правилам безопасности мы должны сделать не горючий пол или поверхность, которая будет перед камином именно для этих целей. Ну, собственно говоря, у нас здесь можно сказать, что двойная защита, но я думаю, что редко такие случаи возникают, когда из камина, из топочной дверцы вываливается большое количество углей. Поэтому то пространство, которое мы организовали перед нашим отопительным устройством, этого достаточно, чтобы обезопасить себя от всех возможных случаев. Итак, закрывая дверцу, хотел еще на последнюю деталь обратить внимание, потому что я сказал вам раньше, что у нас 3 регулировки, вот 1/3 на дверце. Одна из регулировок не отвечает за подачу воздуха. Это регулировка, которая обеспечивает стряхивание золы в зольный ящик. То есть механизм проворачивания колосника. Прикольная штука, не во всех печах она бывает, вот, но очень важный элемент, потому что когда мы долго пользуемся камином, со временем забиваются все щели, и поступление кислорода становится гораздо сложнее. Чтобы это вернуть в исходное положение и кочергой там не копаться, мы несколько раз, грубо говоря, туда-сюда двинули рукой, основную часть золы стряхнули, и у нас поступление кислорода возобновилось. Так, а теперь давайте закроем дверцу. Она так плотно закрывается. Надо чуть-чуть расслабить там болт. Вот специальный болт есть, которым вы можете со временем, когда дверца вдруг разболтается, чуть-чуть подтянули, и она также будет плотно прилегать. Что касается регулировок, соответственно, раз уж про них заговорили, верхняя регулировка отвечает за подачу воздуха на обсучистое стекло. За дверцей, как я уже говорил, есть специальная направляющая, которая как раз таки подает воздух прогретый на наше стекло, чтобы отсечь его от контакта с огнем и минимизировать процесс образования сажи. Что касается регулировки снизу, она основная, отвечает за подачу воздуха на колосник, то есть через колосниковую решетку будет подтягиваться кислород. Важная особенность: у большинства печей реализована подача воздуха на колосник через такую крутилку. Но не у всех печей под этим чугунным барабаном находится уплотнительный шнур. То есть это нам гарантирует не просто прижимание чугуна к чугуну, потому что чугун он неровный, имеет шершавую поверхность. Здесь за счет уплотнительного шнура мы обеспечиваем наилучшую герметичность. Плотнее закрыв, мы уверены, что сюда кислород уже не будет просачиваться, потому что шнур, как уплотнитель, предназначен для того, чтобы обеспечить лучшее закрывание и более герметичное прижимание. Друзья, а теперь давайте приступим к розжигу. Заодно посмотрим, как ведут себя регулировки. Но прежде чем мы разожжем, я бы хотел обратить ваше внимание на способ розжига. В интернете вы наверняка уже видели не раз про то, как все говорят, как правильно разжигать камин, про верхнее вот это горение. Я вам так скажу, прежде чем это делать, давайте разберемся вообще, для чего это делается и в чем тут вообще, какой смысл, в чем логика. Итак, давайте разберем вообще, когда камин у нас горит, дрова горят снизу, то вся энергия пламени, которая возникает в начале, она уходит на то, чтобы разжечь сами дрова. И у нас выделяется большое количество дыма, которое начинает подниматься вверх. Для того, чтобы образовалась естественная тяга, нам нужно прогреть сам дымоход. Так скажем, пробить воздушную пробку. Это естественный факт. Когда у нас горят верхние части, то есть сверху начинается горение, эти самые, как раз таки, та самая энергия, которая выделяется при горении, она отправляется сразу в дымоход. И тем самым она прогревает дымоход, а не дрова. То есть вся энергия выделяется на то, чтобы образовалась естественная тяга и пробилась пробка. Когда же идет горение снизу, то вся энергия ушла на розжиг дров, и у нас большой сгусток дыма направляется вверх, где еще тяга не образовалась. И именно поэтому у нас
когда мы снизу разжигаем камин, начинает выделяться большое количество дыма, но этому дыму некуда уходить, и начинается вот эта копоть валить в помещение. Я же в своих роликах всегда вам говорил, что мы рожек производим снизу с той целью, чтобы быстрее разжечь камин. То есть прежде чем образовалась тяга, мы всегда в верхней части жгли кусок бумаги, или я горелкой долго держал, чтобы прогреть дымоход. И после того, как образовалась тяга, я приступал к нижнему розжигу, потому что уже дальше нет никакого смысла, сверху мы разожжем или снизу. Тем более, что у нас нет цели получить высокое там или длительное горение. У нас наоборот, мы приехали в холодный дом, холодный камин. Наша задача как можно быстрее его привести в рабочий режим температуры. Соответственно, верхний розжиг это, верхний розжиг это понты, которыми все начинают хвастаться на ютубе. Да, это правильно, да, это высокая эффективность. Но вы когда приехали в свой загородный дом, вы не будете 2 часа ждать, пока у вас там это верхнее горение растопит ваш камин. Наша задача быстро прогреть, поэтому кинули бумажку, прогрели дымоход, появилась тяга, закинули снизу бумажки, горелкой подожгли и быстро прогрели дом. А потом уже занимаетесь вот этой теорией и историей про высокое КПД. В принципе, когда у вас камин разгорелся, все и так знают, что нам не нужно закладывать, делать большие закладки, нам достаточно класть одно вот такое здоровенное полено в нашу топку, закрывать и приводить в длительное горение. Все, нам этого хватит, чтобы извлечь максимальное количество тепла и прогреть наше помещение. Так что понты в сторону, переходим к делу. Итак, друзья, мы затопили камин, он пока что набирает свою рабочую температуру. И обратите внимание, что я сначала прожу кусок картона в верхней части, чтобы прогреть и пробить пробку, а потом уже использовал нижний розжиг, чтобы дрова как можно быстрее все полностью покрылись углями и быстрее начали гореть, чтобы как можно скорее прогреть наш чугун. Что могу, кстати, сказать по поводу тяги. Тяга, в принципе, достаточно хорошая. Даже открывая дверь, вы можете заметить, немного, конечно, вырывается пламя. Это из-за того, что здесь уже большой объем пламени. Но в целом тяга настолько хорошая, что дым не валит в помещение. Так, подождем немного времени буквально. Камин прогреется до своей рабочей температуры. И мы тогда посмотрим, как ведут себя регулировки. Пока что у меня в открытом положении что шибер, что подача воздуха на стекло. Вы можете даже заметить, как сгустки дыма прям обволакивают стекло и по направляющей с огромной скоростью улетает за счет подачи этого воздуха и погорения через сквозняк. Поэтому подождем минут 20 и посмотрим, как ведут себя регулировки. В целом камин горит очень красиво за счет того, что у нас вытянутый высокий обзор. В этом есть свои плюсы, вы можете насладиться картинкой огня во весь рост. Да, печка небольшая, у нее, кстати, номинальная мощность в документе, точнее максимальная мощность указана 10 киловатт. Что касается номинальной мощности, здесь скорее всего порядка 7-8 киловатт будет. Поэтому в номинальном режиме горения этой печки вам хватит на 70-80 квадратов. Поэтому греться она будет, точнее набирать свою температуру она будет долго за счет того, что здесь вроде бы печка маленькая, но с целых 100 килограмм чугуна. Это большой тепловой жар для такого компактного камина. Поэтому она будет набирать температуру чуть больше времени, чем обычные камины стальные, но и остывать будет так же долго. Поэтому она подойдет идеально для небольших домов с площадью 60 в среднем или чуть больше квадратов. Она будет хорошо сохранять тепло в вашем доме, но ее именно навыки, я имею в виду ее способности регулирования, мы посмотрим чуть-чуть позже. Поэтому нужно немножко подождать. Посмотрим, как работает опция чистое стекло. В принципе, я сейчас уже вижу, нижняя часть стекла начинает покрываться сажей. Но посмотрим со временем, что станет. Может быть, оно очистится полностью, а может быть нет. Поэтому посмотрим все плюсы и минусы, уже особенности работы камина чуть-чуть позднее. Друзья, камин разгорелся, прошло полчаса, он абсолютно горячий со всех сторон.
Но вы можете, собственно говоря, по моему лицу понять, я уже начинаю плавиться медленно. И параллельно с этим, обратите внимание, уже камин наполовину обгорел, и он все равно продолжает обгорать. Это краска, она полимеризуется, это естественный процесс, поэтому откройте все окна, проветрите помещение, пока будет работать камин при первой растопке. Часа 2 вам нужно отопить его в интенсиве, чтобы и дымоход обгорел, полимеризовалась краска, и все элементы камина тоже обгорели. Вот. Обратите внимание, у нас сейчас камин в интенсивном режиме горения. Тяга просто потрясающая. Если приблизиться к камину, даже можно услышать свист воздуха, который просто всасывается в этот камин, потому что тяга просто потрясающая. Давайте-ка мы перекроем нашу регулировку подачи воздуха на горение через колосник и посмотрим изменения. Камин все так же горит интенсивно. Давайте закроем подачу на стекло. Свист прекратился. Кстати, пламя немножко снизило свою интенсивность. А теперь для того, чтобы достигнуть максимальный эффект длительного горения, мы вдобавок все же, это как бы простая печь, ей необходим будет шибер в качестве регулировки. Да. Потому что, видите, пламя еще интенсивное, ну то есть оно сильно снизило свою интенсивность, но все равно мы хотим еще снизить его скорость горения, поэтому перекроем шибер. Вот именно в таком положении, в принципе, вы можете эксплуатировать камин для длительного горения. Чтобы стекло наше не покрывалось сажей, вы можете все-таки вот подачу воздуха на стекло приоткрыть, чтобы стекло, по крайней мере, не подверглось покрытию сажей. Но если вы посмотрите, то нижняя часть уже закоптилась. Верхняя часть, куда еще воздух успевает поступать и отсекать контакт, она еще успешно очищает. Но в нижних слоях здесь мы можем смело сказать, что это небольшое уязвимое место, но со временем все равно стекло так или иначе покроется сажей, вы его просто очистите. Это неизбежный процесс абсолютно для любого камина, который вы топите в длительном режиме горения. Итак, сейчас у нас сядет первая закладка дров. Я закину еще одно полежко и покажу вам фокус. А фокус заключается в том, что каждый человек, наверное, ассоциирует камин с каким-то волшебством и магией. И в жизни у каждого человека наверняка, любому человеку хочется, чтобы у него в жизни хотя бы немножко магии и волшебства было. Как минимум, когда наступает зима, Новый год близко, и любой человек вот фантазирует или, я не знаю, в предвкушении находится, когда он поедет в отпуск или отдыхать на праздники, сядет, я не знаю, растопит камин и будет сидеть, наслаждаться, я не знаю, там, зимой, пейзажем за окном и теплом в доме. Но чтобы скрасить это и сделать намного ярче, и, наверное, немножко удивить своих гостей, которых вы пригласили к себе, я покажу вам один маневр, который вам наверняка запомнится, и вы с уверенностью, я думаю, вы спросите, что это такое и где купить. Но напишите в комментарии, я вам обязательно отвечу, где такое можно волшебство достать. Ну а теперь давайте приступим к нему. Друзья, но пока я еще не расплавился окончательно, давайте быстренько пирометром пробежимся, посмотрим температурные режимы, а после я покажу волшебство. Что ж, камин работает в интенсивном режиме. Обращаю ваше внимание, чтобы, когда мы будем брать температурные показания, чтобы вы понимали, что это в интенсиве. Итак, температура на плите 275 градусов. Стартовая труба, мы ее раскочегарили до 350. И посмотрим сэндвич. Сэндвич всего лишь 62 градуса. Ну, у нас здесь утеплитель толщиной 50. Вот, поэтому здесь нагрев не так сильно будет передаваться на сэндвич, но все равно сэндвич со временем нагреется примерно до 100 градусов. Это если мы будем топить в интенсиве нон-стопом. Давайте посмотрим остальные элементы. Значит, боковая стенка, которая является самой нагруженной частью, нагрелась до 215 градусов. Чуть меньше, чем плита. Это заслуга двойных стенок. Давайте посмотрим заднюю стенку, что, собственно говоря, мне больше всего интересно. Задняя стенка имеет нагрев практически такой же, как и боковые. 230 градусов задняя стенка. То есть нагрев у этой печи примерно одинаковый во всех трех геометрических направлениях. Давайте замерим стенку противопожарную. В самом пиковом положении 90-95 градусов.
соответственно, фиброцементная плита, воздушный зазор и следом базальтовый фольгированный картон, этот нагрев полностью, можно сказать, что предотвратят, поэтому за всеми этими материалами вагонка будет температурой не более 30-35 градусов, это точно. Так, ну и, конечно, самое неинтересное – это ножки. Ножки 34 градуса, нижняя часть двери 65 градусов и давайте ручку. Ручка 70, поэтому обязательно, когда будете пользоваться камином, закладывать дрова, обслуживать, имейте с собой кухонную рукавичку, либо, я не знаю, сварочную рукавичку. В общем, рукавичка очень важна, потому что можно обжечься. А теперь давайте приступать к волшебству. А на этом магия огня, друзья, завершилась. Поэтому наш обзор тоже подошел к своему логическому завершению. На этом я с вами прощаюсь, но прежде, если у вас остались вопросы, как мы это сделали, или какой камин вы бы себе предпочли с таким красивым огоньком, пишите их в комментариях, мы обязательно на них ответим. А также не забывайте подписываться на наш канал, ставить лайки и нажимать колокольчик, чтобы не пропустить следующие выпуски. А на этом я с вами прощаюсь, ведущий канала Каминдом Масис. Каминдом. Здесь говорят правду о каминах.